Добрый вечер. Я Анна Кушнирук, и эта программа «Заденет вас за живое». Лечите кашель сиропами и малиной, он все не проходит? Возможно, причина кашля кроется вовсе не в простуде. Его может вызывать грыжа и даже варикоз. Кожен п'ятий українець звертається до лікарів саме через кашель. Більшість людей вважають його ознакою звичайної застуди. Через те і лікують як ГРВІ, а іноді і взагалі ігнорують. Когда начинает кашлять, если нет температуры, продолжаю с ним гулять на свежем воздухе. Кашель лечила народными методами, парясь на картошке, например. Чтобы не болеть, не кашлять, це ромашка, липа, мед. Температуры нет, значит, тогда можно и не обращаться к врачам. А що об'єднує бронхіальну астму, коклюш, туберкульоз, серцеві хвороби та пробки у вухах? Так, саме кашель. Він є симптомом понад сотні різноманітних хвороб. А про яку недугу сигналізує саме ваш кашель? Після цієї програми ви знатимете, напевне, що лікувати, та нарешті забудете про нестерпне бухикання. Сына Алены кашель мучает пол его жизни, а ведь малышу всего 2,5 года. Мама его даже не может вспомнить то время, когда Богдан совсем не кашлял. Алена оббивала пороги всевозможных больниц и водила сына к разным специалистам. Но ответа на вопрос, в чем причина этого кашля, так и не получила. Поэтому она обратилась за помощью в нашу программу. Встречайте, Алена и ее маленький Богдан. Аленочка, еще до того, как вы зашли в студию, я за кулисами слышала, как Богдан кашляет. Это прям такой душераздирающий кашель. Часто так? Да, це досить в нас часто. От ви знаєте, в нас кашель якби нападами. Буває, ми кашляємо майже цілий день. Все почалося з того, що коли йому було рік і 4, в нас лізли зубки. І уявіть собі, лізло 4 зубки одночасно. Ой, ти страдалець. Да. Богданчик дуже мучився, плакав, температура була 39, сопельки, кашель. Коли ми звернулись до лікаря, він нам сказав, що у вас температура тільки через те, що у вас лізуть зубки. Але вилізли зубки, а кашель в нас залишився. Действительно, прорезывание зубок у малышей может кашель вызывать? Возможными причинами появления кашля может быть избыточное слюнообразование у ребенка. То есть он может поперхнуться, да? То есть это косвенные причины, не являются непосредственными причинами кашля. А кроме температуры и кроме того, что зубки беспокоили, еще что-то было? Абсолютно нічого. Дитина до того, хворіла так, як звичайні діти. І покашляє, і попчихає. Але такого в нас не було. Після цього дитина просто перестала бігати. Це було страшно дивитися, як дитина перебігала кімнату і просто задихалася. Коли ми приїхали в лікарню, вибачте, не можу спокійно. А дитині зробили аналізи. І сказали, мама, з цим треба змиритися, тому що в дитини астма. Приписали нам балончик. Але ми ним не користувалися. А чому? Ну, розумієте, я не повірю в діагноз астма, коли дитина здорова була, і тут буквально за місяць перестає бігати і вже просто давати їй в кишеню балончика і з цим жити. Це вже, мені здається, відмовитися від нього просто. У нас був небулайзер, і от коли в нас приступи, я знімала йому приступи в домашніх умовах небулайзером. Балончик ми купили, але до цих пір він у нас залишається закритий, запакований, ми ним не користуємося. Я кидалася і слухала всіх, хто мені що може тільки порадити. Сказали звернутися в гомеопатичний центр, так як гомеопатія абсолютно не шкідлива. І їхній діагноз дав мені наснагу далі жити і не вірити в те, що в дитини астма. А що сказали? Чим обнадежили вас? Сказали, мама, якби астми тут немає, тільки симптом кашель, а от в нього глисти. Шукайте глисти. Глисти. А яким образом? Здавали аналіз кали? Или вас діагностували? Ні, вони не здавали нічого. Я не знаю, як правильно називається їхній апарат, але це лікувалися ми методом біорезонансної терапії. Що потрібно було робити в цьому курсі біорезонансної терапії? Ми приходимо, і дитина 7 хвилин держить такі ніби палочки, так, і потім переривчик, і так 3 рази. Півгодини практично це займає. Помогло? Обнадьожували мене. Це з часом допоможе, надійтесь, треба ще курс дойти. І я розчарувалася в таких методах лікування і просто вже не зверталася в ту клініку. О методе биорезонансной терапии мы уже рассказывали в одном из выпусков «Заживе». Давайте вспомним. Біорезонансна терапія – так званий метод Фоля. Його діагности заявляють, що лише за один сеанс можуть виявити всі хвороби. Ми вже перевірили псевдоефективність цього методу у випуску «Заживе» про харчових паразитів.
Тоді наші журналісти під виглядом пацієнтів, хворих на глисти, завітали у кілька клінік. В одну руку їм давали потримати металевий циліндр, а в іншу штрикали металевим стрижнем. І, о диво, в них винайшли цілий легіон паразитів. Але ж стандартні аналізи не підтвердили присутність жодного глистика у наших засланців. Тож про достовірність такої діагностики годі й говорити. Курс этот платный был, если я правильно понимаю? Так, 3 тисячі гривень, так. Але розумієте, коли хворіє дитина, то ніякі гроші не рахуються і всіма силами це тільки лікували дитину. Когда героиня наша говорит, что, во-первых, диагноз был поставлен глистная инвазия с помощью биорезонансной терапии, но это просто абсурд. Иначе, как сдавая анализы крови или там кала, поставить эти диагнозы не можем. Вот вы не можете, видите, они А могут. они могут, да, потому что цена определяет методы. Аленочка, кашель, получается, не прошел. Так, через місяць після того, як вилізли наші зубки, дитина захворіла, ГРВІ. Почалися сопельки, а до ночі ми вже задихалися. За 3 місяці ми попадали 4 рази на госпіталізацію. Тобто нас клали в А лікарню. с чем вы попадали? Что было? Обструктивний бронхіт. Так. Хоча до цього, коли ми хворіли, там ГРВІ, нас протікало як звичайних людей. Покашляли, ми не душилися, ми не задихалися. Абсолютно нормальна була реакція. І тут в вересні дитині було рік і 4, отак вечором лягли, до ночі він задихається. Для мене це було незрозуміло, бо я ніколи з таким не зустрічалась. А він почав задихатись, нас привезли в лікарню і сказали обструктивний бронхіт. Прокапали, прокололи и выписали додому. Татьяночка, объясните вот буквально на пальцах. Бронхит и обструктивный бронхит. В чем разница? Бронхит – это воспалительное заболевание, а обструктивный бронхит – это сужение бронхов мелких. При физической нагрузке сердце активно перекачивает кровь, учащает дыхание. И кислорода недостаточно. Мы видим одышку, мы видим вот то состояние, о котором нам рассказала Алена. Когда вам поставили обструктивный бронхит? Какое лечение вам назначили? Антибіотики в першу чергу. А Приїхали дома? додому. Буквально 3 дні ми почали приймати антибіотики, а на 4-й я вже просто сама як мама не захотіла, бо боялася. Зараз ми лікуємо обструкцію, а через 2 неділі ми можемо лікувати вже щось інше, що зв'язано з довгим прийомом антибіотиків. Антибиотик просто так отменять нельзя. Дело в том, что если мы отменяем раньше назначенного срока, да, потом мы сами усугубляем процесс как выздоровления, так и часто не даем себе возможности избавиться от кашля или от инфекции или какой-то. Курс антибиотикотерапии, поскольку он не был пройден, заболевание идет уже по 2-му кругу. Ну, отменили вы эти антибиотики, ему как, лучше стало? Антибіотики відмінили, а інгаляції ми виконували все так, як приписував нам лікар. Але кашель в нас залишився. Коли мені 2 лікарів ставлять 2 різних діагнози, я звернулася до 3-го лікаря. То есть вы сейчас говорите о 2 диагнозах – глисты и обструктивный бронхит. Так. И к какому специалисту вы обратились? До спеціаліста-пульмонолога визначили, що алергія на пиловий кліщ. Танечка, а вот такой удушающий кашель, он может быть из аллергии на пылевого клеща? На пылевого клеща, конечно, может быть бронхообструкция. Скорее всего, клещ тут может быть как дополнение. Тут много компонентов. Тут не один уберите одно, и все пройдет. Аленочка, вам назначали какое-то лечение, правильно, в борьбе с пылевым клещом? Так, так. Це, по-перше, це чистка дому. У нас нема коврів, у нас немає дорожок. В нас кожен день миється підлога по 2 рази, це як мінімум 3 рази в день. Подушки в нас поміняні, матрас в нього новий, вазонів в нас немає. Ну, все, що можна було вивчити про кліщ, мені здається, я вивчила. І все, як з ним боротись. Вікна в нас практично і не закриваються ніколи. Вікно в нас постійно хоча б чуть-чуть, але відкрите, щоб дитина, свіже повітря заходило. Стараємося боротися з цим кліщем. Но кашель полностью не исчез. Кашель повністю не щез. Через Богдановий кашель я не можу вийти на роботу. Я залишила все і повністю присвятила себе дитині. И вам хоть кто-то помогает, как маме, у которой ребенок кашляет так долго? Кто ваша поддержка в жизни? Батьки мене, звичайно, підтримують. У мене ще доля, не склалося. Ми одружилися з чоловіком, прожили 4 роки. Коли Богданові виповнилося 2 роки, ми з ним розлучилися. Він мені говорив, що це переросте, багато хто з діток кашляє, менше треба звертати увагу. Це хімія, не треба нічого лікувати, не треба нічого вживати. А я не можу просто пустити це на самотек і дивитися, як моя дитина задихається, і надіятися, що це колись переросте. Богдан спрашивает: мама, почему я кашляю? Ні, він просто бачить, коли я плачу. Він каже: мама, я більше не буду кашляти, тільки не плач. Леночка, а вы часто плачете при нем? Стараюсь не часто, але розумієте,
коли дитина вночі задихається, просто не плакати немає сил. Просто вже далі з цим жити. Більше року ми мучимося з цим кашлем, не можемо приділити, астма. Але я не вірю, що тільки алергія спричиняє його кашель, розумієте? Мы обследовали Богдана и скоро узнаем, почему мальчика уже больше года мучает изнурительный кашель. Ярослав, какие еще могут быть причины как детского, так и взрослого кашля? Причины кашля можно разделить на кашель, связанный с заболеванием органов дыхания, как верхних, так и нижних дыхательных путей, и кашель, связанный с какими-либо другими заболеваниями. У 90% випадків причина кашлю може критись в органах дихальної системи. 30% людей, що кашляють, мають захворювання носа, носоглотки, глотки та гортані. У 60% причина криється глибше – у трахеї, бронхах та легенях. Ви будете шоковані, але у 10% випадків кашель може попереджати вас про захворювання зовсім не дихальних органів. Обов'язково дочекайтеся, яких саме і як зрозуміти, що ви кашляєте не через застуду. Что настораживает каждую маму, когда у ребенка возникает кашель? И на какие вопросы они хотели бы получить ответы? Об этом мы расспросили родителей на улице. Давайте смотреть. Почему те вот сиропы, таблетки, не знаю, настойки не снимают практически эту симптоматику, кашель не снимают? Кашель, как таковой, это у нас защитная реакция организма. Кашель помогает выводить слизь, мокроту, бактерии. Если мы кашель подавляем, то мы, значит, просто приостанавливаем вот такую защитную реакцию организма, и тем самым слизь накапливается в легких. То есть мы можем привести к тяжелым осложнениям. Это либо бронхиты, либо пневмонии. А бронхиты и пневмонии самостоятельно дома лечить, в принципе, нелогично совершенно. Любая мама, скорее всего, обратится к врачу, и там уже будет назначен тот сироп или средство, которое необходимо этому ребенку. Ну вот правда, мамочки, как бы нам ни хотелось, но нет универсального лекарства от кашля. Есть средства отхаркивающие, есть средства разжижающие мокроту. Поэтому в первую очередь нужно понять причину кашля и только потом применять соответствующее лечение. Спасибо. Следующий вопрос. Меня интересует, можно ли делать ингаляции при повышенной температуре? Особенно паровые ингаляции просто противопоказаны при высокой температуре, потому что и ингаляции могут вызывать еще большую отечность носоглотки и тем самым усугубляя состояние ребенка. А вот метод парить ноги, например. Если у ребенка температура тела 37,7, ему можно парить ноги? Вообще никакие тепловые процедуры желательно не проводить, когда у ребенка повышенная температура. Вот это вот специально для мамы моего мужа, потому что ребенок как заболеет, сразу пропарить его хочет. Не надо парить моего ребенка, мама. Не надо. Дорогие мамы и бабушки, запомните, при температуре ни в коем случае нельзя делать ни ингаляции, никакие тепловые процедуры. Пожалуйста, следующий вопрос. Мне хотелось бы узнать, с чем может быть связан ночной кашель у ребенка. Спонсор показу – торгівельна марка «Магнікор». Знижує ризик інфарктів та інсультів. Инночка, с чем может быть связан ночной кашель у ребенка? Даже если нет насморка, ребенок, когда принимает горизонтальное положение, у него накапливается слизь, которая зачастую затекает из носоглотки. Потом может быть какая-то аллергическая реакция на пыль, на постель. Если вы замечаете, что ребенок в ночное время сильно кашляет, то застилание матраса клеенкой, чтобы не было контакта с тем же клещом, который находится чаще всего в матрасе. Сверху уже простынка. Чаще стирать постельное белье, проглаживать его. Это может быть одна из причин, которые могут привести к ночному кашлю. Но не надо забывать и о гастроэзофагальном рефлюксе, который характерен именно для горизонтального положения ребенка. То есть изжога в простонародье. Когда не совсем хорошо работает разделительный барьер между желудком и пищеводом, и при приеме горизонтального положения кислое содержимое желудка может попадать в пищевод и выживать кашель. Тут правильно организовать режим надо, то есть не кормить ребенка до сна часа за 2, ограничить прием раздражающей пищи. И очень важно правильное положение ребенка с приподнятым головным концом. Теперь вы знаете, что у ночного кашля может быть несколько причин. Это и слизь, которая раздражает носоглотку в горизонтальном положении, и аллергия на пыль, и даже изжога. И разобраться в этих причинах крайне важно, чтобы не оставить кашлю ни единого шанса. Леночка, а он ночью тоже кашляет или только днем? Так, буває, що ми кашляємо і вночі. Тільки дитина займає горизонтальне положення, починає кашляти. Одна из мам, которых вы видели в сюжете, пришла сегодня в студию, потому что у нее еще есть вопросы. Здравствуйте, Юлия. Здравствуйте. У меня 2 деток. Старшая дочка 5 лет и вторая год и 10 месяцев.
Старшая достаточно часто болеет вирусными инфекциями, с которой сопровождаются практически в 100% у нас кашлем. Вторая дочка у меня подхватывает после нее. Как мне защитить одного ребенка во время болезни второго ребенка? Ну, как какая-то профилактика, может быть. Если один ребенок заболевает вирусной инфекцией, вы видите, что это вирусная инфекция, по возможности изолировать, но, к сожалению, такого у нас не происходит. Тогда влажная уборка дома, увлажнение воздуха, проветривание, ну и все средства профилактики вирусных инфекций. Мы решили проверить безопасное расстояние от кашляющего человека. Как далеко он должен стоять, чтобы не накашлять и не заразить. Я приглашаю в студию наших помощников-добровольцев, которые помогут провести этот эксперимент. Илья сегодня будет исполнять роль человека, как будто бы болеющего каким-то вирусом, и будет кашлять. Наша задача посмотреть, долетит ли слюна на расстоянии 4 метра, 3 и так далее. А вот Давид сегодня играет роль человека, который как раз не хочет заболеть, да, и старается избегать вот этого проникновения вируса. То есть Давид потенциально может у нас заболеть. Илья, давайте. Готовы кашлять? Кашляйте на здоровье. Давид, на вас попала слюна? Не попала. Тогда будем продолжать дальше. Ну что, Давид? На Давида попало. Итак, на 4 метра слюна не долетела, а вот на 3 все-таки, да, капли уже остались. Я вас попрошу сейчас тогда отойти на расстояние 3,5 метра. Ну что, Давид? Не попало, да? Илья, вы кашляли с той же интенсивностью, не махлевали, все по-честному? То есть 3 метра – это уже то расстояние, где слюна человека, который заражен чем-то, она может застигнуть человека, который не хочет заболеть. Ребяточки, спасибо вам большое. В штате Вирджиния, в технологическом университете, был проведен достоверный эксперимент по скорости выхода мокроты или слюны, когда человек кашляет. И было доказано, что при кашле слюна вылетает со скоростью 80 км в час. Ничего себе! Достоверно доказано, что дальность полета слюны или мокроты при кашле достигает 4 метров и больше. В закрытых помещениях очень важно знать, что если рядом с вами больной человек, то в течение часа в 1 кубическом метре воздуха находится до 16 тысяч микроорганизмов или вирусов. Ничего себе! То есть в офисе, в маршрутке, в любом закрытом поміщенні ми получимо вот таку прекрасну картину мікробну. Аби захистити себе від вірусів, коли поряд із вами хтось кашляє, негайно відверніться, відійдіть або ж прикрийте рот та ніс тим, що є під рукою – шарфом, рукавицею чи коміром одягу. У профілактичних цілях перед виходом із дому медики радять намастити під носом оксоліновою маззю. Если все-таки на здорового человека попала слюна больного, он обязательно инфицируется? Если на человека попадает слюна больного пациента, это абсолютно не значит, что человек сразу же заразился и сразу же заболел. То есть если с иммунитетом все в порядке, то не факт, что вы заболеете? Совершенно верно. Ярослав, какие еще могут быть причины кашля? Может быть аллергическая реакция. Так, например, часто у детей бывает аллергическая реакция при контакте с пером и пухом, который часто используется в качестве наполнителя часто в детских вещах. Да вы что? То есть получается, да, вот эти курточки, которые пуховые, мамы стараются натуральную одеть, в итоге ребенок может кашлять как аллергик на этот пух? Да, если ребенок носит пуховик. Кроме того, у детей среди причин кашля может быть инородное тело, нечто, попадающее в дыхательные пути. Такие ситуации тоже часто бывает. Ребенок, развиваясь, для того, чтобы познать мир, он любую вещь всегда берет в рот. И мелкие части чаще всего и попадают в дыхательные пути. Аленочка, а вы никогда не думали, что Богдан мог проглотить какой-то кусочек маленькой игрушки, какую-то семечку, что угодно? Я задумувалась над тим, чи міг мій Богдан таким методом дістати такий кашель. Але, здається, за рік би вже
хтось би, напевно, і виявив би. Судя по рассказу мамы, кашель начался до того, как ребенок начал более активно познавать мир. То есть вряд ли причина кашля стало инородное тело. Чаще всего ребенок сидит спокойненько, играется, и вдруг неожиданно ни с того ни с сего начинает кашлять. Все взрослые, наверное, имеют опыт, когда подавился крошкой, водичкой, еще чем-то. Точно такая же картина происходит у ребенка. Якщо малюк дошкільного віку подавився і кашляє, покладіть його собі на коліна та легенько постукайте між лопатками. До дитини шкільного віку підійдіть ззаду, обхопивши його на рівні діафрагми та натисніть на неї кілька разів. Такі дії стимулюють сильний приступ кашлю і, ймовірно, допоможуть вийти предмету із бронхів. Але насамперед необхідно викликати швидку допомогу. Как можно не заметить, что ты вдохнул какой-то предмет? Что человек просто вдыхает и не замечает, ничего не чувствует? Совершенно верно. То есть дети и люди пожилого возраста, вот основное количество пациентов, поступающих с инородными. Акт глотания нарушен, да, они не всегда понимают, что вообще происходит. Это достаточно распространено. У нас, кстати, как раз есть фотографии этих предметов, которые чаще всего оказываются в дыхательных путях. Это что? Это чешуя рыбы. Папа рыбак чистил рыбу, где-то остатки чешуи валялись на кухне. Какие-то раковые клешни. Это у взрослого замечено. А это что такое, чипсина, что ли? Нет, это скорлупа ореха. Часто бабушки любят давать ребенку орехи и семечки, считая, что там большое количество белка. О, ничего себе, это булавка, что ли? Такие булавки очень часто извлекаем у портных, держат во рту эту булавочку и в итоге, как следствие, отвлекаясь, разговаривая, выдыхают инородное тело. Вдохнуть иглу или целую клешню рака кажется невероятным, но на самом деле это реально. Наша следующая героиня тоже подумать не могла, что причиной ее кашля был инородный предмет. Здравствуйте, Дарья. Добрий вечір. Покажите, что врачи обнаружили в ваших бронхах. Курячу кісточку. Вы когда-то могли вообще подумать, что причиной вашего кашля могла быть косточка куриная? Ніколи. Я навіть не знаю, як вона туди попала. Я почала кашляти у Великодний понеділок. Я пробудилася від того, що в мене дуже свистіло в грудях. Мені так, як хотіла розірватися грудна клітка. Ну и что вам в больнице сказали? Мені поставили, що в мене початки астми. Лікували мене 3 неділі, капали, кололи. Так воно заспокоїлося. Потім я поїхала в обласну лікарню Івано-Франківськ. Там молода лікарка каже, треба зробити томографію. І коли мені зробили, я побачила цю кісточку. Але вона вже мені розірвала центральну бронху і вже обросла і загноїлася. Боже, як же ви мучились? У мене був дуже сильний кашель, і у мене почалися кров'яні прямо кусочками. З бронхів летіти кусочки крові. І я за 3 місяці так змучилася, тому що я переважно сиділа на антибіотиках, мені без перестанку капали. І вже останній час я навіть нікуди не ходила, тому що мій свист, моє оце варіння, як в каструлі. Люди всі дивилися. Я вже не могла навіть піднятися на 2-й поверх. У мене стояло питання удалити ліву легеню. І мені це дуже було важко. Перший раз в житті я була в такій ситуації, де було дуже багато лікарів. І вони йдуть, і ти лежиш на столі, тебе прив'язують, і ти бачиш, що це не кінець, і ти знаєш, що ти закриваєш очі, ти не знаєш, чи ти їх відкриєш інвалідом, чи ти їх взагалі відкриєш, тому що все в Божих руках. Але Бог мене вберіг, я щаслива. Евгений, как косточка в бронхах могла оказаться? Скорее всего, ела наша героиня курицу, да, где-то какая-то часть кости осталась, вдох, и она попадает в дыхательные пути. А человек может как-то сам определить, от чего у него кашель? Как правило, пациент ощущает свистящие, влажные хрипы с наличием мокроты, булькающие так называемые. Должна была выполнена бронхоскопия и удаление инородного тела. Это касается и взрослых, и детей. Евгений, дайте рекомендации нашим зрителям, чтобы с ними, с их детками никогда подобное не случилось. Следите за детьми, старайтесь, чтобы они были спокойны, когда они кушают. Должен быть чистый дом, следите за мелкими монетками, за какими-то мелкими деталями, не давайте детям мелкие детали. А взрослым будьте внимательны, когда вы кушаете. И когда я ем вот это «я глухонем», это прям золотое правило абсолютно. Совершенно верно, абсолютно золотое правило. Наша следующая гостья почти 9 лет ходит по врачам в надежде избавиться от кашля, но пока безрезультатно. Анжела идет. Боже, как ты кашляешь? Ты хоть чаю попей?
Анжеліка працює на ринку. Щоправда, прибутки не радують. Бо ж тільки потенційний покупець підходить до ядки, то одразу шарахається і навтьоки. Когда люди от тебя отворачиваются, отводят детей в сторону, потому что думают, что это что-то заразное, ужасное, то это настолько больно. Я часто и густо очень плачу, даже в подушку по ночам. Глибокий, пронизливий кашель переслідує жінку майже 9 років. Псує нерви і їй, і оточуючим. Анжеліка у відчаї, адже кашель поступово віддаляє її від родини. Дома постоянный кашель. Когда тишина, это аж непривычно уже получается. То есть какое-то событие, наверное, для нашей семьи. Обычно это фон, это кашель жены, некуда скрыться. Вдома у жінки стоси медичних паперів та довідок із лікарень. За довгі роки пошуку причини кашлю, а їх накопичилося чимало. Але дарма. Жодне обстеження і досі не допомогло. Я боюсь, что мой кашель может быть причиной какой-то страшной болезни. А може, причина кашлю криється зовсім не в легенях? Чому кожен із вас може опинитися на місці Анжеліки і як цього не допустити? Дивіться далі. Анжелика приехала в эту студию, чтобы навсегда распрощаться со своим кашлем. Встречайте. Вот этот удушливый кашель буквально жизнь вам отравляет. Как часто вы кашляете? Вот эти приступы? Нет таких дней, которые я не кашляю. Бывает целый день и ночь кашляю. Такие приступы вызывают рвотный рефлекс. В студии сегодня ваш супруг. Здравствуйте, Владимир. Здравствуйте. Ну, кашляет жена действительно все время. Мы живем на 4-м этаже. Я слышу, как она подходит к двери подъезда, потому что она кашляет, я это все слышу. Я просто уже, я понимаю, это она идет. То есть уже я ее узнаю по кашлю, скажем так. Кто-то узнает по шагам, я ее узнаю по кашлю. Признайтесь, раздражаетесь? Да, конечно, конечно. Бывают моменты, когда просто невозможно с ней поговорить. Задаешь вопрос, это начинается приступ, особенно по телефону, я не знаю, это какое терпение надо иметь, чтобы дождаться, когда она перестанет кашлять, и чтобы что-то о чем-то с ней поговорить. Когда кашель-то начался? С чем вы это связываете? 8 лет назад у меня умерла мама, и, конечно, очень сильно у меня была депрессия, очень сильное переживание. Наверное, иммунитет ослаб, и просто я простыла, и вот оно пошло. Я начала лечиться сначала народными методами, потом вижу, месяц-два оно не проходит. Уже пошла к врачу, уже меня выписали там, допустим, более микстурки такие. А народные методы какие вы использовали? Ну, там заваривала разные травки, и шкарлупу ореха мне советовали, чеснок и все такое. Потом уже антибиотики мне начали выписывать, все равно не проходил кашель. И врач говорит, ну вот попила эти, не подошло, давай другие попьем. Пропила вторые, тоже не подошло, давай третьи попьем. И уже у меня было так, что таблетку туда, она же уже назад. Были моменты даже, что вызывали скорую. Скорая приехала, я просто не могла в туалет встать. То есть у меня была слабость, у меня был просто страх, я не могла понять, от чего это. И когда приехали врачи, они сказали, ну ты не переживай, не бойся, лечись и все. Лечились от чего? От простуды? Я не знаю, я как ходячий труп просто была. У меня руки полностью опустились, не было ни стремления ни жить, ничего, потому что, ну просто ничего не помогало. Мы обследовали Анжелику, и сегодня обязательно разберемся, что стало причиной ее кашля и как избавиться от симптома, который просто не дает жить женщине почти 9 лет. Ярослав, расскажите о необычных причинах кашля у взрослых людей. К причинам появления кашля могут относиться грыжи пищеводного отверстия диафрагмы в связи с тем, что органы брюшной полости могут перемещаться кратковременно в грудную клетку, вызывает сдавление легких и рефлекторный механизм появления кашля. Кроме того, кашель может быть при сердечной недостаточности и заболеваниях сердечно-сосудистой системы. Нарушается кровообращение в сосудах легких, развивается полнокровие легких, и тем самым оказывается воздействие на кашлевые рецепторы, и возникает кашель. Обычно он сопровождается появлением одышки, отечности на ногах, на нижних конечностях. Иногда у пациентов, страдающих варикозным заболеванием вен нижних конечностей, могут образовываться тромбы в сосудах ног, попадая с током крови в сосуды легких, вызывая тромбоэмболию, тяжелое заболевание,
одним из проявлений которого может быть в том числе появление кашля. При этом у пациента, помимо появления кашля, может быть выделение крови с мокротой, появляется кровь при кашле, а также, безусловно, крайне важным признаком является внезапно появляющаяся сильная одышка. При ряде эндокринных заболеваний может быть кашель, как, например, при заболеваниях щитовидной железы. Механически увеличивается в размерах щитовидная железа, давит, да? зоб это называется, сдавление трахеи, возникает кашель. Есть какие-то дополнительные симптомы? Может быть утрата веса, возбудимость, выпеченные глаза, повышение артериального давления, потливость, учащение сердцебиений. Из причин кашля может быть глистная инвазия, то есть наличие глистов у человека. Здесь несколько механизмов непосредственного раздражения кашлевых рецепторов самими гельминтами или же аллергизация организма, которая приводит к появлению бронхоспазма, отека, гиперсекреции в бронхах слизи. Кроме того, среди причин появления кашля могут быть заболевания наружного слухового прохода, которое проявляется формированием ушных пробок. В наружном слуховом проходе есть масса рецепторов, и причиной появления кашля является рефлекторное возбуждение рецепторов, находящихся на коже. Крайне важно обращать внимание на цвет мокроты, количество, консистенцию. Цвет мокроты может подсказать о наличии опасных заболеваний, тревожных состояниях и побудить человека обратиться к врачу. А Богданчик кашляет без мокроты, он не отхаркивается, когда кашляет, да? Коли зразу починає кашляти, то дуже сухий кашель. А коли хрипи вже ніби осідають, кашель зупиняється, він вже тоді відкашляє. А мокроти Але не які завжди. у нього? Я ніколи не бачила, які вони на колір. Тобто він не випльовує, він не відхаркує. А у вас всегда мокроты, да, когда Да, вы в основном, откашливаетесь? да, белого цвета или прозрачная, очень плотно. Давайте покажем, как по цвету мокроты определить причину кашля. Ярослав, приглашаю вас в лабораторию. Когда человек кашляет и кашель у него мокрый, он идет в ванную, чтобы сплюнуть эту мокроту в раковину. Итак, первое – это бронхиальная астма. Больные с бронхиальной астмой жалуются на выделение прозрачной, стекловидной, вязкой мокроты, которая отходит с большим трудом. В этой мокроте нет микроорганизмов, она стерильна, в ней много клеток, характерных для аллергического воспаления, много молекул слизи, она обычно не окрашена. Такая мокрота отходит после приступа удушья у пациентов. А приступ удушья может сопровождаться и непродуктивным кашлем длительным, и появлением свистов при дыхании, и ощущением тяжелой нехватки воздуха, одышки. Давайте узнаем, какого цвета мокрота у человека при пневмонии. При пневмонии выделяется гнойная мокрота. Она окрашена желтовато-зеленый или же зеленый цвет. Вмещается бактериальная флора в обильном количестве. Чаще всего обильное отделение мокроты происходит утром. То есть утром больше кашляют, да? Потому что в течение ночи человек спит, мокрота не отходит, накапливается и утром выделяется в большом количестве. Какие мокроты у человека при остром бронхите? При остром бронхите больной выделяет слегка желтоватую или же светло-белого цвета мокроту. Обычно ее небольшое количество, несколько плевков. Такая мокрота обычно достаточно жидкая, и чаще всего отделяется легко. Кашель может сопровождаться различными болезненными ощущениями. Чаще всего острый бронхит вызывают вирусы. Свыше 80, почти 90% случаев острого бронхита – это заболевания вирусной природы. Движемся дальше. Туберкулез – то заболевание, которого очень боятся, с которым никто не хочет столкнуться. Очень тревожным симптомом является появление крови в мокроте. Мы называем это кровохарканьем. Кровохарканье возникает вследствие того, что элементы крови либо вследствие разрушения сосуда в легких, либо повышения давления в сосуде легких выходят в дыхательные пути. Кровохарканье может быть симптомом достаточно тяжелых заболеваний. Прежде всего, необходимо думать о туберкулезе, опухоли легкого, тромбоэмболии легочной артерии. То есть кровохарканье – это уже совсем тяжело, вам необходимо срочно обращаться к врачу. Если человек обнаружил у себя одну из вот таких вот 4 мокрот, что нужно делать? Всегда обращаться к врачу необходимо. Чтобы определить истинную причину кашля, следует пройти обследование и сдать необходимые анализы. В залежності від кольору мокротиння при кашлю, лікар може призначити такі аналізи: рентген, спірограма, дослідження функцій зовнішнього дихання, комп'ютерна томографія, загальний аналіз мокроти, мікробіологічне дослідження мокротиння, бронхоскопія, біохімічні дослідження крові. Спонсор показа – торговая марка «Синева», европейская сеть медицинских лабораторий в Украине. Спасибо, Ярослав. Будем возвращаться. Спасибо.
Вы попали под дождь, промерзли до костей и начали кашлять? Давайте узнаем, как от обычного простудного кашля избавляются наши звезды. Коли кашель зненацька застає ведучого Григорія Решетника, а він шукає найближче місце, де можна було б випити. Рятуйте мене. Бачите, осінь прийшла швидко дуже. Приготуйте, будь ласка, мені тепленьке молоко і мед. Це мед у вас? Ну, якщо можна, може, без пінки. Бо пінка – це так по-жіночому, знаєте. Дякую. Звичайно, не парне, але тепленьке та ще й з медом. Те, що треба від кашлю. Змішати та випити, попередньо прополоскавши горло. Дуже допомагає, коли людина кашляє, тому що молоко і мед – це поєднання, воно пом'якшує горло, ротову порожнину і можна відкашлювати. Ефект такого методу ведучий пропонує підкріпити вельми незвичною вправою. Радить працювати язиком. Ось це наше піднебіння, оце язик. Є у професійних акторів і телеведучих метод, коли, якщо ви захворіли і кашляєте, можна язиком розганяти кров ось такими рухами. Це допомагає, знов-таки, горлу і це позбавляє кашлю, хрипоти. Автоматично можна вилікуватись. Вже легше. Щоб не закашлятись під час виступу, учасниця Ікс-фактора Ірина Василенко буквально обносить сусідські клумби. Для того, щоб бути здоровою і не кашляти, я збираю такі трави: материнка, листя суниці, листя чорної смородини, чебрець, шавлія, цвіт липи та шипшини. І роблю ось такий збір. Заливаю я теплою водою, не кипятком, щоб зберегти всі корисні властивості трав. А от Марина із ситкому «Коли ми вдома», актриса Катерина Колесник, свій протикашлевий арсенал зберігає у холодильнику. Облепиха, перетертая с сахаром, с медом и с лимоном. Находится в моем холодильнике круглый год. Еще шикарное средство – это редька с медом, но это такая, мягко говоря, вещь, продукт на любителя. Потому что после, наверное, пенки на молоке и комочков в манке – это третья вещь по противности и гадости. Ее я употребляю, в крайнем случае. Якщо ж на молоко у вас, наприклад, алергія, а цілющі трави ви не встигли засушити і не хочете морочитись із медовими редькою та обліпихою, тоді вам посмакує рецепт від учасниці шоу «Холостяк» Насті Ерліх. Кашель вона лікує минеральной водой. Я ее подогреваю и пью для того, чтобы вылечить кашель. Как себе, так и ребенку. Это вроде как эффект ингаляции, насколько мне объясняли врачи. На самом деле вкусно и просто. До речі, при бронхітах вам можуть навіть призначити інгаляції із мінеральною водою. Однак лише за рекомендацією лікаря. Анжелика, к каким специалистам вы обращались, чтобы узнать что-то о вашем кашле, справиться с ним? Я очень много обследовалась, всех врачей, аллергологов и пульмонологов, все, что было возможно, я все прошла. Мне просто ставят диагноз хронический бронхит. Я ездила в Ужгород, в соляных шахтах этих 24 дня была, делала и ингаляции. Вам именно назначил доктор ингаляции? В больнице делала, потом, когда уже купила небулайзер, я дома делала. Делаю каждый день, и все, ничего. Посещаете ингаляционный кабинет в поликлинике или пользуетесь ингалятором дома в надежде избавиться от кашля? Возможно, делая подобные дыхательные процедуры, вы заболеваете еще сильнее. Команда «Заживе» перевірила на стерильність інгалятори у фізіотерапевтичних кабінетах кількох поліклінік столиці. Окрім того, інгалятори, ціна яких коливається від 300 до 1000 гривень, останнім часом стали активно з'являтися у багатьох українських родинах. Тож ми вирішили перевірити і їх. А як ви дивитесь на те, що ми прийшли до вас додому і перевірили ваш інгалятор? Позитивно. Будь ласка. Звісно, приходіть. Будемо раді. Так як донька вдома, то ви можете навіть подивитися, як вона лікується особисто. Тож ми взяли проби з 6 різних інгаляторів – 3 домашніх і 3 поліклінічних. Всі мазки з насадок і труб приладів передали на дослідження мікробіологу Оксані Вольській. Отже, інгалятор – панацея чи прихована бактеріологічна бомба? Дізнаємось просто зараз. Неужели прибор, которым мы привыкли лечиться, способен заражать нас еще больше? Прямо сейчас мы узнаем результаты. Оксаночка, приглашаю вас в смотровую. Тут
небольшая интрига сохраняется, потому что я не знаю, где какой ингалятор. Они у меня просто пронумерованы. 3 ингалятора были обсеменены очень серьезно. Вот, начнем мы с наименее страшного. 5-й образец. Надо сказать, что во всех 3 инфицированных ингаляторах мы высеяли очень большое количество энтерококка фекального. Он может формировать воспалительные процессы, любые, совершенно. Что он там делает вообще? Ну, он существует у нас на слизистых оболочках, на любых. И в зеве, в ротовой полости, на языке, на слизистой мочеполовых органов он тоже есть. Но меня смущает просто количество. 10 в 8 степени – это очень и очень серьезно. Когда он есть в калии, это нормально. На слизистых его должно быть меньше. Это 10 3, 10 4 степень. Да уж, такие показатели впечатляют. Да. Образец номер 4. Энтерококк фекальный, микрококк лютеус. Вот вы видите, он ярко-желтого цвета. Споровая палочка Bacillus subtilis, 10 в 7 степени. И что самое печальное, грибы рода кандида. Кандида – это то, что в народе молочницей называют, да? Ну, покажите же вот эту Вот сейчас гадину. я покажу ее. Вот она, вот она, вот она. Для многих людей вот кандида или молочница ассоциируется с чем-то, что живет только на половых органах. Каким образом оказалась вот на домашнем ингаляторе? На всех слизистых она живет. Чаще всего у здорового человека. У женщин всегда есть очаг такой инфекции. Чаще всего это или кишечник, или мочеполовая система. Все, что выше, это уже как бы, ну, назовем это миграцией микроорганизма по нашему телу. Это универсальный гриб, который может сформировать любой воспалительный процесс. От бронхита до пневмонии. Это может быть и фарингит, это может быть и танзилит. И образец номер 6 тоже. Очень много фекального энтерококка. Я понимаю, что он есть на слизистых, но, видимо, нужно лучше обрабатывать все эти предметы. Дело в том, что при ингаляции испаряются небольшие частички жидкости. И с этими частичками вот эти микроорганизмы способны проявлять свои болезнетворные свойства, формировать воспалительный процесс. Образец 1, образец 3, образец 2 абсолютно чистые были ингаляторы. И не вызвали у меня никаких подозрений. Какие ингаляторы лечат, а какие заражают еще больше? Время раскрыть карты. Итак, абсолютную победу одержали больничные ингаляторы. Это образцы 1, 2 и 3. А вот 4, 5 и 6, в которых Оксана обнаружила целый букет инфекций, это домашние ингаляторы. Я очень рада за наши поликлиники, что все-таки есть порядок и есть чистота. Когда мы брали мазки с домашних ингаляторов, то расспросили их владелец, как они следят за стерильностью этих приборов. И вот какие ответы мы получили. Так, зараз я буду в теплій проточній воді просто споліскувати цей інгалятор. Ну, мы не стерилизуем его, потому что у нас есть 2 насадки. Одна, которой пользуется только дочка, вот, а другая, которой пользуются родители, ну, мы с мужем. Ось, дивіться, будь ласка, маска для мене, для дорослого і маска для дитини. В кожного своя. А як ви за ними дивитесь, що ви робите? Так як у нас індивідуальні маски, можна не так часто стерилізувати. Вот такая ситуация. Оксана, что скажете? Все эти ингаляторы неправильно обрабатываются. Что же делать, чтобы ингалятор был не опасен? Ну, во-первых, я знаю, что они съемные, и они есть одноразовые ингаляторы. И если уже болеют все члены семьи, то, естественно, должен быть ингалятор папа, мама, ребенок. Не дай бог перенести инфекцию от взрослого к ребенку и наоборот, детскую инфекцию к взрослому еще хуже будет. Важно соблюдать гигиену. Я бы рекомендовала использовать растворы антисептиков. Идем в аптеку, спрашиваем, мне нужен антисептик, смотрим, как его разводить. Развели этот антисептик, опустили туда ингаляторы на то время, которое указано. Вынимаем, обязательно вымываем, чтобы не было потом аллергической реакции. И опять можем пользоваться, если это, конечно, не одноразовый. Теперь понятно, почему после лечения кашля ингаляторами у нас внутри могут плодиться все эти жуткие бактерии. Промыть насадку только лишь водичкой из-под крана не годится. То есть, если даже в вашей семье у каждого своя насадка для ингалятора, крайне важно стерилизовать их сразу после использования. Спонсор показа – торговая марка Синева, европейская сеть медицинских лабораторий в Украине. Оксана, спасибо большое. Возвращайтесь, пожалуйста, к нам. В гостях сегодня певец Владислав Курасов. Здравствуйте, Владислав. Здравствуйте. Я знаю, что кашель в свое время едва не поставил крест на вашей карьере. У нас был запланирован
концерт в Одессе, и вот буквально за неделю до, когда уже и билеты были проданы, у меня началась такая, достаточно легкая простуда. И я не придал этому значения, не пошел к врачу, закинулся какими-то лекарствами, которые вот обычно, в принципе, все принимают, какие-то противопростудные, противовирусные. И вроде бы все было хорошо, и буквально за 3 дня до концерта у меня вот в один день безумно сильно поднялась температура, и я чувствовал себя, просто разваливающимся на части. В итоге ночью меня забрали в больницу, мне не могли долго поставить диагноз, я пролежал там несколько дней. Через неделю все симптомы прошли, но кашель вот у меня оставался еще в течение, наверное, месяца. Испугались тогда за свое здоровье? Да. Оно было так же, как рассказываете, мог день не кашлять, на следующий день я снова кашлял. Простите, вы не курите? К сожалению, да. Я как раз хотел задать вопрос экспертам. Вот чем чреват кашель курильщика, как принято говорить? У курящего человека кашель возникает при попадании табачного дыма в дыхательные пути. В момент курения смолы, твердые частички дыма раздражают кашлевые рецепторы, находящиеся в бронхах, в трахее, вызывают повышенное слизеобразование. По сути дела, кашель в данной ситуации является как защитный рефлекс. При длительном воздействии табачного дыма в слизистой оболочке развиваются воспалительные процессы. В дальнейшем может присоединяться различная микрофлора, вызывая так называемый хронический бронхит курильщика. И, собственно говоря, человек будет кашлять, выделять мокроту, и уже непосредственной связи непосредственно с курением не будет. Но процесс будет запущен. Муж нашей следующей гости думал, что его кашель – это следствие того, что он курильщик с многолетним стажем. Его жена осталась вдовой. И сегодня Катерина в этой студии. Встречайте. Здравствуйте, Катя. Сколько времени вы уже без любимого мужчины? 2 года. 3 августа было. Как вы держитесь? Если бы не дети, было бы хуже, а так помогают маме не впадать в депрессию, особенно младшей. А сколько вашим детям? 11 лет и 4,5. С мужа не стало, когда совсем маленький, получается. Два года была младшему ребенку. Когда у Романа появился кашель? Он долго кашлял, наверное, больше 3 лет. У него то сильнее был кашель, то слабее, то такой, как сухой, то как мокрый. Он не любил просто лечиться, но он еще курил, поэтому думали, что кашель курильщика, и заставляла его бросать курить. И он бросил курить? Да нет. Мужчины, они, как правило, женщин не слушают. Когда я забеременела, нужно было пройти флюорографию сделать. И показала флюорография, что у него там темное место в области легких. Он пришел, рассказал, что у него рак легких. 4 ноября сделали операцию, а я 30 ноября родила. И вот я к нему и в больницу ездила. Мой папа с ним... Немножко понянчил. Особо так ему тяжело было на руках его держать. Уже после многого количества химиотерапий. Радовался, конечно. И ребенок его помнит, несмотря на то, что ему 2 годика. Фотографии показываю. Говорите, что это папа? Да. Ярослав, действительно ли кашель курильщика так похож на кашель при раке? Крайне сложно отличить кашель курильщика от каких-то более серьезных заболеваний. Но, безусловно, появление в мокроте крови всегда является очень тревожным признаком. При онкозаболеваниях может быть окрашенная мокрота темного цвета. Я думаю, что у мужа нашей героини был и бронхит курильщика, и онкозаболевание. Одно другого не исключает. Врачу тяжелее поставить диагноз, если человек курит? Да. Во время курения страдают все защитные механизмы наших слизистых оболочек дыхательных путей. Инфекционные процессы протекают часто. И любые банальные респираторные вирусные инфекции протекают тяжелее, оставляют за собой длительный хвост в виде симптомов, таких как кашель и симптомы раздражения верхних дыхательных путей.
При ранней диагностике и процент выживаемости очень большой. К сожалению, печальный исход. Очень долго он не хотел идти в больницу. Если бы я не забеременела, он бы еще бы не шел бы. Слушайте, а зачем вы курите, а? Я задумаюсь теперь. Вот и правильно, вот и задумайтесь. Что вызывает у Богдана кашель? В чем причина недуга Анжелики? Мы узнаем прямо сейчас. Наступило время огласить результаты обследования. Я прошу вынести результаты анализов Анжелики и передать их Ярославу. Главная причина, которая вызывает основные жалобы нашей пациентки, лежит в этом в гастроэзофагально-рефлюксной болезни, которая была выявлена при осмотре гастроэнтерологом. То есть изжога в простонародье, это правильно вот я то, понимаю? о чем я говорил, когда не работает вот этот сфинктер, который перекрывает доступ кислого содержимого желудка в пищевод и в верхние дыхательные пути. Если она пролечится согласно рекомендации гастроэнтеролога, кашель у нее прекратится. Вы какое-то облегчение испытываете? Я, наверное, ждала, может быть, действительно страшный диагноз. Вам не верится, что причина может быть настолько простой? Или Наверное, да. Я просто все время думала, что что-то связано именно с бронхами и с легкими. То есть удивительно, что с желудком, который меня вообще не беспокоит. Так может быть, что человек не чувствует симптомы? Вот. Человек может не чувствовать симптомов гастрита и иногда может абсолютно не связывать свои жалобы с желудком. Например, тот же кашель после выпивания чашки кофе, после еды какой-то острой, легкое покашливание, сухой кашель. Когда вы ранее рассказывали про рефлюксную болезнь, вы говорили о том, что нужно спать с изголовьем приподнятым. Получается, что Анжелике нужно приподнимать себя во сне, куда подушку под матрас подкладывать или под спину? Можно просто приподнять один конец кровати. Когда она будет наклонена, то действительно и героиня будет спать в привычном своем положении, и, возможно, жалобы уменьшатся. С ночным разобрались кашлем. А днем что делать Анжелике? Как ей сделать так, чтобы кашель ей меньше мешал? Алгоритм дальнейших действий нашей героини должен быть таков. Режим диета – это вопрос о приеме пищи, о правильном приеме пищи, о приеме щадящей, скажем так, еды, о вот этом режиме с физическими нагрузками. Нельзя после приема пищи сразу заниматься какими-то физическими тяжелой работой, не знаю, ходить в спортзал и так дальше. Да, отчасти да. Если не будет заброса кислосодержимого желудка в пищевод и выше, тогда кашля не будет. Сейчас попрошу вынести результаты обследования Богдана. Прежде чем комментировать анализы данного ребенка, я хочу напомнить, с чего началось заболевание. Заболевание или кашель, симптомы кашля началось после того, как у ребенка прорезалось 4 зуба. Так. То есть все-таки это очень энергоемкий процесс. Возник иммунодефицит, то есть иммунная система не справляется со многими вирусами и бактериями. По 3 раза мыть полы, это, конечно, это хорошо, но дело в том, что вот эта стерильная обстановка, это не всегда есть правильно. Если все стерильно дома и ребенок не контактирует с антигенами никакими, то иммунная система ищет, чем бы заняться. И врага внутри, да? Получается, Алене не стоит стерилизовать все до такой степени и по 3 раза в день мыть полы? Нет, конечно. Нужно стараться, чтобы ребенок находился как можно больше в естественных условиях, полноценно контактировал с внешним миром, и таким образом его иммунитет постепенно нормализуется и окрепнет. Аленочка, а почему плачете? Я якось, не знаю, щось так мене розстроїло це все. Расстроило? Что именно? То, що я сама йому роблю, виходить хуже. Потому что вы очень хорошая, вопросов абсолютно никаких не возникает, да? Но иногда эта любовь, она действительно может не давать ребенку дышать, говорить и многое-многое другое. Второй компонент данного кашля – это аллергический. Аллергия на сегодняшний день лечится. В данной ситуации тут надо комплексное лечение. Аллергия наложилась на иммунодефицит. То есть это комплекс, одно с другим взаимосвязано. И тут еще тоже очень важный момент. Мама отказывается от карманных ингаляторов. Вот этот подход не совсем правильный. То есть, если мы используем стационарный ингалятор, то совершенно непонятно, почему мы не можем использовать тот же карманный ингалятор. Даже если вы начнете пользоваться баллончиком, это не значит, что вам придется всю жизнь это не делать. пожизненный приговор, Нет, да? конечно. Это просто снятие симптомов, и вы поможете ему сейчас выйти из этого состояния, возможно, даже и психогенного.
Еще очень важна эмоциональная составляющая у ребенка. Он очень зависим от вас. Вы такая заботливая мама, но тут важно не перегнуть палку. Зависимость, чтобы не переросла... Способ любви на самом деле. Да, способ любви. И дело в том, что ребенок очень вас чувствует. И он чувствует, когда вы плачете. Он боится зачастую начать кашлять из-за того, что он боится вас расстроить. А этим самым он может спровоцировать, опять же, этот приступ кашля. Поэтому очень важно вам постепенно и самой начинать жить своей собственной жизнью и давать ему жить своей собственной жизнью. Что сейчас нужно делать Алене? В первую очередь надо дообследоваться у иммунолога и поэтому решить, как дальше вести этого ребенка. И, соответственно, смотреть, как дальше будет аллергический фон, и уже на основе этого принимать дальнейшее лечение по комплексу мероприятий. То есть аллерголог, иммунолог – это то, что вам необходимо абсолютно. Порой кашель действительно может быть не только простудным, но и первым звоночком серьезного заболевания. Не пренебрегайте этим важным и тревожным симптомом. Вовремя диагностированная причина кашля может спасти вашу жизнь. Берегите себя и будьте здоровы!